Гемодиализный кризис в Харькове. Об этом сегодня в программе отражения у нас в гостях Олег Нежурин, Ассоциация пациентов гемодиализа реципиентов трансплантированной почки, глава этой организации. Здравствуйте. Здравствуйте. Итак, на сегодняшний день в Украине 80 отделений гемодиализа, но вот в Харькове ситуация такова, что 400 пациентов, по сути, на грани того, что могут не получить необходимое лечение в срок от государства, и это может привести к смерти, я правильно понимаю? Ну да. Такова Какова сейчас ситуация? Вот этот кризис вы можете вкратце описать? Ну, для при, жителей, прежде да? чем рассказать о сути проблемы, я хотел бы сказать, что в Украине, а в Конституции Украины, Жизнь человека, человек, его жизнь и здоровье являются наивысшей социальной ценностью, определяются. Также Конституция гарантирует каждому гражданину Украины неотъемлемое право на жизнь. То есть все эти права являются фундаментальными для граждан Украины и не могут быть ограничены даже в условиях военного времени или чрезвычайного положения. Но несмотря на все вот эти декларации, несмотря на Конституцию, 28 октября, 2014 года пациентам Харьковского нефроурологического центра администрации было объявлено о том, что процедура гемодиализа, которая является для них жизненно необходимой, не сокращается в объеме, не уменьшается, а просто не будет предоставляться. То есть 240 пациентов, которые находятся на гемодиализе, обречены на медленную и мучительную смерть, по сути говоря. Значит, ну и весь трагизм ситуации в том, что вся эта дикость происходит в европейской стране, или по крайней мере в стране, которая декларирует европейские ценности. То есть, ну, все мы являемся гражданами Украины и прекрасно понимаем, в каком сейчас положении находится страна, что сворачиваются многие социальные проекты, в том числе и по здравоохранению, недостаточное финансирование, но такое положение, оно во всех областях Украины. А критическое положение с гемодиализом такое, в Харькове оно с завидным постоянством. То есть вот совсем недавно, в апреле месяце, нам сокращали процедуру гемодиализа с трех в неделю до двух процедур. А а долге... необходимо именно три а необходимо именно три. По минимум. стандартам, утвержденным соответствующим наказом МОЗ Украины и по международным стандартам, необходимо минимум три раза в неделю, минимум четыре часа. Больше можно, меньше ни в коем случае нельзя. Значит, все знали прекрасно о том, что накапливается долг. Все прекрасно знали, прошла очередная сессия, внеочередная сессия облрады. Э, ограничились там телеграммами о помощи в, с государственного бюджета, и на этом все закончилось. То есть надеялись, что проблема когда решится сама собой, но проблема это, как мы видим, не решается и не решена до сих пор. Это пациенты с почечной недостаточностью и с трансплантированной почтой. У нас Правильно? есть, да, три вида заместительной терапии в Харьковской области. Это Гемодиализ, перитониальный диализ и трансплантация почки. Вот, вот это три вида заместительной почечной терапии. И в принципе от государства эта процедура должна предоставляться бесплатно. Должна предоставляться для бесплатно, того, чтобы да. человеку обеспечить именно вот это право на жизнь. Да. да. А, если же она не будет предоставляться, вот ну, в какой-то момент, как объявили и скажут, что все, нет невозможности. Ну, не если свежу, такая процедура не будет предоставляться, она является это является жизненно необходимой медицинской помощью и без нее Пациент, ну, пациент э, не проживет больше недели полторы, то есть в любом случае он жить не сможет, так как. Почки... Либо он должен будет оплатить. Или за он должен свои будет средства, оплатить да? в, и сделать это в другом городе, но в другом городе тоже есть нехватка диализных мест, там надо договариваться и оплачивать своих денег, потому что никто бесплатно эту процедуру вне Харьковской области пациенту из Харькова делать не будет. О каких суммах идет речь? Могут ну, ли люди себе это процедура, процедура в разных местах стоит от 1,5 до 2000 гривен и выше. 2,200, 2,100, 1,500, 1,700 в разных местах по-разному. Одна, Одна процедура, а нужно 3 в неделю. А нужно 3 в неделю минимум. То есть, ну вот можно говорить о том, что вот в целом, а если взять всех пациентов, то нужно 400 тысяч где-то гривен в месяц, правильно? Вот такие цифры, по крайней мере, назывались. Ну, у нас, я, дело в том, что, я так понимаю, у нас около, по-моему, на, на, да. на всех наших пациентов, если не, я не ошибаюсь, в месяц полтора-два миллиона необходимо даже так, да, да на mm -hmm. чтобы полностью обеспечить эту процедуру там входит расходный материал ну, э, существует методика методика разрахунку вартостилиования вот согласно этой методике рассчитывается каждая стоимость каждой процедуры ну львиная доля конечно расходов процедуры это сам расходный материал для гемодиализа потому что он иностранного производства и зависит от также от курса валют который вот поднимается все время то есть выделяют деньги их недостаточно и, ну и, и вот и... объясняют это именно чем По власти? Э, объясняется это тем, что, э, например, вот каждому пациенту с, э, с определенным стандартом, утвержденным соответствующим наказом, необходимо провести 156 процедур в год. Вот согласно методике разрахунку рассчитывается определенное количество средств для, для, для предоставления 156 вот этих процедур. Значит, выделяются из бюджета деньги. Например, денег выделяется недостаточно, а пациенту надо провести 156 процедур. Тогда директор нашего лекувального заклада, он едет в Киев и договаривается, чтобы эти расходные материалы давали в долг. Потом деньги приходят, долг погашается и выходят на ноль. Так было всегда, но в определен... с определенного момента долги начали расти, и они не покрывались уже из бюджета. То есть какую-то часть давал государственный бюджет, но львиную долю давал областной бюджет. А с какого-то времени, вот в этом году вроде с государственного бюджета вот только последние пришли, там, по-моему, полтора миллиона гривен. Больше денег не было, и весь вот этот весь, ну, все это финансирование легло на областной бюджет. И денег не хватало, долг начал расти. И с какого-то момента фирма-поставщик прекратила отгружать этот, э, этот расходник в долг и сказала, пока не будет оплаты, больше предоставляться расходный материал не будет. Ну вот за последнюю неделю как-то ситуация менялась, потому что вот еще mm. неделю назад говорили, что вот осталось 7 дней и все. Ну, закончится сейчас Облрада выделила там какие-то деньги небольшие, и плюс пришла какая-то сколько-то небольшая сумма из Киева, и договорились с поставщиком опять взять в долг. То есть насколько хватит этого расходника неизвестно. То есть ну, проблема должна решиться, должны оплатить вот этот долг, который возник перед поставщиком. Но опять-таки курс доллара продолжает расти, на который пеняют, и НДС также было повышено Но, на лекарства, это тоже повлияло, как утверждают де власти. Дело в том, кто-то должен эти расходы, так сказать, погасить. Ожидают этого, видимо, от правительства? Ожидают от, от правительства. Ну, на, на сайте Харьковской обл. администрации была информация о том, что председатель Харьковской областной государственной администрации ездил в Киев, Имел там разговор в Министерстве охраны здоровья, в кабинете министров, и вроде есть договоренность, что на ближайшем Кабмине будет поставлен вопрос о выделении Харьковской области целевых денег для гемодиализа, там, трансплантации и перитониального, для заместительной почечной терапии. Также вот власти связывают то, что увеличилось количество пациентов именно в нашем регионе, потому что прибывают переселенцы из Луганской области, где центр, где предоставлялась эта услуга, вообще разрушен. А пациенты из Донецка, они в Днепропетровской области. Есть еще такое понятие, как гемодиализный туризм. Вот вы рассматривали такую возможность? Возможно, в других областях каких-то Украины есть возможность пройти эту процедуру? Съездить, пройти? Но Может быть, кто-то поможет съездить? Эту процедуру пройти можно, но, опять же, пациент должен оплатить ее сам, из своего кармана. Никто, ну или искать спонсоров каких-то, но это делать на, он должен сам. Никто ему помогать в этом не будет. То есть он должен оплатить эту процедуру и найти сам место, где это можно сделать. Но Дело в том, что э, все, эти, все эти... Или ну, в других областях тоже такая ситуация. В других областях тоже подобная ситуация, потому что ну, дело тут еще не столько, в, э, ну, конечно, в том, что не хватает финансирования, но э, еще э, проблема еще и в том, что существует, вот э, и первый заместитель выступал главы Харьковской областной администрации, говорил о том, что надо менять политику державных закупиваль. Вот все дело в том, что наша организация, когда нам сократили процедуру гемодиализа с 3 до 2, мы провели собственное расследование, ну, расследование это громко, мы провели маркетинговое исследование с целью определить, как происходят закупки кто э, на рынке расходного материала, и какое вообще ценообразование, и как происходят эти державные закупивли. И мы нашли ну, очень много интересной информации для себя, которую мы... Вот, мы описали все это в своем заявлении, написали в прокуратуру, и сейчас рассматривает прокуратура это. То есть смысл... Ну, вкратце, да. В чем вкратце в случае, я да. постараюсь рассказать. Значит, э, схема выглядит следующим образом. Есть иностранный э, поставщик который поставляет который производит расходный материал для гемодиализа э, расходный материал он производит и машины для диализа это аппарата искусственная почка и расходный материал значит ну постав к производителю нет никаких претензий это флагман диализной индустрии у него очень высокого качества расходный материал а есть посредник который находится на рынке между производителем и нашим например лечебным учреждением значит ну, нас заинтересовало, что э, уставной фонд этого посредника 60 тысяч гривен, а заключает контракты по э, виснику державных закупивали, мы посмотрели, на десятки миллионов гривен. То есть, ну стоит сказать о том, что этот посредник, например, берет в аренду 6 новых, вот несколько лет назад он берет в аренду 6 новых аппаратов. На тот момент стоимостью один аппарат стоил 1 миллион 718 гривен там с копейками. Сдает в субаренду нашему ликувальному закладу и получает за это арендную плату 72 гривны плюс 12 гривен НДС. То есть, по сути говоря, он дарит нам это дорогос дорогостоящее оборудование но э, это частная компания и она ставит перед собой целью заработать прибыль то есть на чем зарабатывает прибыль этот э, то есть он дарит нам эти аппараты но зарабатывает на расходники то есть если нет никаких проблем если тендеры проходят в честной конкурентной борьбе и сумма э, стоимость этих расходников не э, является экономически обоснованной значит, про честную конкуренцию. Значит, на тендер выходит эта компания, про которую я говорил, еще с одной. И они выходят практически все время вместе. Значит, мы проанализировали также повестку у государственных Они выходят вместе не только в, э, в нашем регионе, но и в разных других регионах. Значит, мы составили поревнальную таблицу, где э, взяли на примере высокопоточного диализатора. Это одна из э, основных частей расходного материала. И по, по какой цене? Значит, они, значит, одна в некоторых регионах одна фирма выставляет цену на 5-10 на гривен меньше и выигрывает тендер. В другом регионе другая компания выставляет цену меньше и выигрывает в другом регионе. То есть складывается такое впечатление, что регионы Украины поделены между этими компаниями, и они выигрывают по и держат вот эту завышенную цену. Ну возникает резонный вопрос, как мы определили, что цена завышена? Значит, когда нам сделали двухразовую процедуру вместо трех, но ну, мы понимали, что делать диализ нам все равно придется, и мы решили купить эти диализаторы сами. Значит, мы обратились в агентство там через своих друзей, обратились в представительство компании-производителя немецкой в Турции. Значит, и там купили этот диализатор. Значит, надо учесть, что тогда там в Турции 8% НДС, у нас 7%. Плюс человек покупал, частный человек, без, без скидок, без тендеров. С него взяли транспортные расходы, таможенный сбор, плюс аптека получила какие-то. И, ну, короче, этот диализатор обошелся в 11 евро. Значит, наш ликувальный заклад купил у посредника точно такой диализатор на тендере 26.06.2014 года, купил точно такой диализатор по цене 439 гривен плюс 30 гривен НДС, то есть 469 гривен. На тот момент курс был 16,5 евро, то есть этот диализатор был куплен почти за 29 евро. Мы купили этот диализатор есть, за один. почти в три раза. Почти получается. в три раза дороже. Причем это тендер, это оптовые закупки и должны быть какие-то скидки. То есть, ну поэтому вот эти аппараты, которые нам дарят, это троянский конь, по сути говоря. Фирма, фирма которая их поставляет, она посредник. Она окупает их за небольшой промежуток времени на расходном материале. То есть расходный материал мы считали там на 258 300% получается прибыль только на одном диализаторе. И это самый дешевый диализатор. У нас есть диализаторы по 700 гривен и по 900. Это только один диализатор, это только одна часть. Есть еще куча всяких других компонентов диализа, которые, на которых тоже они зарабатывают. То есть, по сути, надо пересмотреть ценовую политику в области державных закупиваний, не только выделить эти деньги, не только... И вообще нужен ли этот посредник? Почему И нужен ли, да, не нужен, может напрямую нужен ли этот посредник, который зарабатывает такие деньги? То есть получается, что посредник зарабатывает 300%, а пациентам сокращают процедуру гемодиализа. Так не Но вы не боитесь, быть? что после обнародования этих данных посредник вот перестанет поставлять вам необходимое, а государство не успеет ничего наладить? Ну, я не знаю, как, этим, этим мы констатируем только факт. Должны разбираться с этим посредником и должны разбираться с этими закупками, потому что такая ситуация возникает не впервые, и нам постоянно не хватает денег. Если покупать расходник по 300% свыше стоимости, то там и так не хватит никаких бюджетных денег. Поэтому мы всегда в такой ситуации. Нам постоянно а не хватает что процедура денег. была сокращена с трех процедур до двух в неделю, какие-то последствия ощущались? Ну, есть, например, субъективные ощущения пациентов, то есть им стало хуже. Но это субъективное ощущение пациентов. А есть ну, методы доказательной медицины, то есть они основаны на золотом стандарте – это рандомизированное контролируемое исследование. исследование. Эти исследования подтверждают, что сокращение диализа ниже трех раз в неделю кратности и меньше четырех часов неизменно приводит к увеличению смертности на диализе и к ухудшению качества жизни. Это доказано исследованиями. То есть безусловно люди почувствовали ухудшение состояния здоровья при сокращении процедуры. Что эти люди сейчас сделают? Они объединяются вместе, начинают с этим бороться куда-то ну, стучат, вот пишут. Вообще письма. у нас люди ну очень пассивны и они редко когда выступают в защиту своих прав, особенно гемодиализные пациенты, потому что они очень зависят от мер, персонала очень зависят от больницы. Но когда встал вопрос о том, что отменят по сути жизненно необходимую процедуру и люди просто погибнут, это вывело людей на пикет. То есть мы организовали пикет обл. администрации, и люди вышли, ну то есть не побоялись и защищали свои права, то есть готовы защищать свои права. Но это радует, по крайней мере. И сколько, например, вот вашей организации человек? Ну, мы, у нас нет постоянного членства. У нас есть инициативная группа, которая организовывает пациентов. Ну вот сейчас мы хотим провести собрание, пересмотреть устав, потому что наша организация, ну, то есть у нас не... Люди, ну, то есть боялись выступать за свои права, а после вот этих всех событий мы надеемся, что все-таки ну, будет какой-то сдвиг, и люди ну, будут вступать в нашу организацию, и наша организация будет расширяться. Ну вот глава облсовета Сергей Чернов говорит, что на несколько областей действительно выделено 10 миллионов гривен, но пока еще непонятно, сколько получит Харьковская область. Ситуация сложилась такая, что в прошлом году для этой категории лиц из областного бюджета было выделено 36 миллионов гривен, в этом году выделили уже 50 миллионов и по расчетам специалистов не хватает еще 37 миллионов. И вот Большинство программ вообще не финансируется. В этих ситуациях очень тяжело на что-то рассчитывать. Но как вы видите выход из этой ситуации? Вот что необходимо сделать государству? Ну помимо того, что пересмотреть систему тендеров для того, чтобы найти это финансирование. Ну дело в том, что э, у, э, вот это э, у нас не существует целевой государственной программы по гемодиализу, то есть все вот эти программы, они львиной долей финансируются областным бюджетом. То есть в, каждой, в каждом регионе это наполнение бюджета разное. То есть один регион может заплатить за диализ, другой не может. И нужна целевая программа от государства, чтобы, этот, чтобы диализ, большая часть диализа финансировалась из государственного бюджета, а не из областного. Тогда диализный пациент может, вот как, как, например, за границей, он... В странах Евросоюза он снимается с учета в своей стране, едет в другую страну, просто перекидываются деньги туда, и он делает диализ в любой стране мира, ну, в любой стране Евросоюза. У нас же такое невозможно. То есть, если человек делает диализ в Харьковской области, то он не может бесплатно сделать диализ в другой области, только в своей, потому что диализ финансируется именно из, из местного бюджета. Нужна государственная программа. Ну, что мешает эту программу создать, как вы думаете? Ну, что мешает, я не... Ну, понятное так... дело, война, да. да. Ну, что еще? Если, допустим, даже нет войны. Ну, этот кризис уже возникал несколько лет назад в том числе. Ну, этот кризис возникает постоянно, потому что на гемодиализ необходимы значительные средства, и не всегда областной бюджет с, ним справ... с, ними, с этой нагрузкой справляется. То есть... Ну, нужно обращаться в депутаты, к депутатам менять законодательство и делать эту программу, потому что другого пути нет. А менять эту программу каким образом? Вот... необходима государственная программа, как, как была программа по трансплантологии, то есть выделялись каждому выделялось из областного бюджета деньги. И проходили вот эти операции по трансплантации. То есть существовала государственная программа. Также надо сделать и по диализу. То есть, чтобы финансировался он из государственного бюджета, а не из областного. А государственный бюджет за счет чего можно было бы наполнить, как вы считаете, для получения этих денег, опять-таки? Mm, ну, я даже не знаю потому что там как обычно знаете правительство садится и говорит что вот наполнить нечем ну то вероятно вероятно донецкой луганской области не платят теперь налоги. вероятно вот, надо делать? переходить к страховой медицине потому что другого варианта нет у нас нет у нас нет уже бесплатного медицинского у нас бесплатное медицинское обслуживание только на бумаге то есть надо решать что-то с, меди, с медицинским страхованием чтобы привлечь эти деньги для осуществления вот этих всех мероприятий. Возможно, вы каким-то образом обращались и к меценатам, бизнесменам, к различным компаниям, чтобы они каким-то образом тоже приняли в этом участие, в обеспечении вас необходимыми этими устройствами? Нет, к меценатам мы не обращались. Мы обращались только в органы местного самоуправления, к депутатам Верховной Рады обращались, обращались в кабинет министров обращались в правительство, ну, вот в такие организации. К спонсорам мы не обращали. А вот вы говорили, европейский опыт, что там может человек переезжать, да, из, да. из, одного, из одной страны даже в другую, но если три дня в неделю, нужно три раза в неделю это делать. То есть этот человек должен какое-то время оставаться в конкретном городе, в конкретной стране. Да, конечно. Кто-то должен тоже обеспечивать его пребывание там или как это происходит? Ну, я знаю, как дело делается. Вот я с... разговаривал с людьми, которые путешествуют вот из европейских стран. То есть они приезжают, делают диализ за свои деньги, потом берут чек, привозят туда и из больничной кассы им оплачивают это ихние расходы на проведение гемодиализа, но не выше там какой-то суммы определенной. Это вот они происходит. находятся в больнице в это время, да, или как? Ну, они приезжают там, например, в гости, приезжают в другую страну или там э, оплачивают диализ за свои деньги, проходят его в лечебном учреждении, получают чек э, об оплате, приезжают в свою страну и в больничной кассе своей получают вот эти деньги, которые они затратили на проведение этой процедуры. И вот этот опыт хотелось бы распространить и на нашу страну. Ну, Вы для этого я считаю очень далеко еще. Нам бы хотя бы получить нормальную процедуру без сокращений и без вот таких авралов и без вот таких объявлений. Просто и здоровому человеку, у которого крепкие нервы, когда скажут, что ему осталось жить там до конца недели, то испытывает легкое потрясение, а у нас Пациенты многие имеют тяжелое, особенно сердечно-сосудистое осложнение, и одна только такая новость попросту может их убить. Поэтому это очень тяжело было перенести людям, особенно даже, даже только одна новость об этом повергла многих в шок просто. Возможно, вы можете сказать координаты, как к вам обратиться для того, чтобы помочь, если вдруг у кого-то из меценатов появится такое желание. Не, ну у нас нет своего расчетного счета, у нас не юридический. Ну, телефон лица. хотя бы ваш. Телефон 095 58 08 792. И еще раз. 095 58 08 792. Вы, собственно, Олег Нежурин, Ассоциация пациентов гемодиализа реципиентов трансплантированной почки. Спасибо большое за участие в программе. До свидания. До свидания.